Друзья, всем привет! Завершили сегодня очень интересный проект. С большим интересом я его делал. Значит, декоративный камин с полками, с ящиками и с небольшим секретом, будем так говорить. Но все постепенно. Значит, ну вот он сам, двойная столешница. Сейчас я еще на стул встану, он еще на верстаке. Вот, чтобы было видно, вот так. Вот такой камин. Боковые дверцы открываем. Тут у нас полочки под хранение. Причем примечательный момент, нижняя она вообще глубокая. Вторая точно такая же под хранение. Середина волшебным образом откидывается. И внутри мы получаем два ящика. Ящики так, все-таки нужен стул. Вот так. Ящики на пуш-открытии. Два ящика под хранение чего-либо. Раз. Два. Вот так вот. И сейчас покажу замаскированный секрет. Не хотел показывать, но что не сделаешь ради дорогих и любимых подписчиков. А теперь самые интересные моменты, которые я сказал ранее, это секретный, будем так говорить, засекреченный ящик, который у нас появляется вот здесь. Мы его аккуратно вытаскиваем. И вот здесь вот вы можете хранить что-то ценное, что никто не должен заметить. И вставляем его обратно. И как будто его здесь даже нет. Только что я вам показал ящик. Он находится с правой стороны. Вообще, возможно сделать то же самое с любой из сторон. Возможно переиграть этот камин как-то иначе. Поэтому, друзья, если есть желание сделать красивый, интересный, функциональный камин, декоративный камин, пишите. Мебель Ядвига, город Екатеринбург. С радостью и с большим желанием выполним вам заказ. Мебель Ядвига, город Екатеринбург.